Недавно пермские власти похвастались, что судно «Восход-50» на подводных крыльях вернулось в край после своего восстановления. Еще 2 речных судна по типу «Метеора» планируются к реставрации. Всего же пермские власти планируют восстановить речной флот в крае до 11 судов. Маршруты позволят пассажирам добраться до Соликамска, Чайковского и других населенных пунктов. Начинание можно только приветствовать, но только вот в масштабах края они маловаты. Первые суда на подводных крыльях появились на Каме в 1960 году. Это была ракета-5. Маршрут был первое Закамск. Далее появился «Метеор», а после этого через несколько лет появилось более быстроходное судно «Восход». Скорость была 60-70 км в час. И маршруты были разнообразны. Сюда ходили в Осу, Березники, в Соликамск. Более того, можно было достичь даже Казани. Сегодня эти цифры кажутся преувеличением. Но почему же в советское время это было нормой? Почему же спустя больше полувека мы не можем найти средства, чтобы хотя бы приблизиться к этим результатам? Может быть, пора найти средства возродить не только один теплоход, а восстановить целую отрасль речного судостроения. Это реальная находка для решения многих проблем в крае. Возобновление системы пассажирских речных маршрутов, создание новых рабочих мест и привлечение дополнительного туристического потока в живописные места Пермского края.